Короче, есть один мув. Я его сам придумал, смотрите. Бам, нахуй! Забиваю колбу, держи, кидай, у нас есть 5 секунд. Есть! Нам нужно больше золота. Я мозги! А ты как думаешь, мы убьем его? Когда два мозга, это лучше, чем один. Я мозги! Я тоже мозги. Oh my! I have no enemies. Ты доверяешь мне? Да. Дай мне свою руку. Да ты... Пропала. Наступи на Что тебе надо? Наступи на поручень. Наступи. Почувствуй ветер. Дай мне руку. Дай мне руку. Дай мне руку. Ты чувствуешь? Закрой глаза. Я, короче, к Костоправу пришел, короче, мне молотком пиздили. И я говорю, меня поправят, а он говорит, а когда не поправлял? Первую? Просто навожусь, сука. Так, потух монитор, это к счастью. Подожди. Ара-ара, что означает вот это, который все сексуализируют? Ара-ара, вот это да. Да. Не, меня этим не пронять. Ты вот тогда говоришь, что можешь еще хоть 100 раз так сказать, я типа даже не дернется чин-чин. А, вот оно что, надо же. Вот оно как. О. Ну попробуй. Ара-ара. 0 чин-чина. Сейчас у меня. 0 чин-чина. Zero чин-чин сейчас. Zero чин-чин activity. Don't feel. Лёнь, ты смотри, там не обкончайся нахуй. От коленочки, блядь, девочки. Лёнь, блядь, ну это пиздец. Ты нахуй... Подожди, ты что сделал? Лёнь. Ты ебанутый? Блять, а потом он, смотрите. А потом начал стримить. Он за всю свою жизнь сварил 192 блюда. И взял, погоняла Эвилон 192. Ты перевязанный, блядь. Или как называют вот этих? Я принимаю бой. В 7 за гаражами. С надроченным членом приходи. И без хвоста. Ну, типа, чтобы за тобой никто не шел. Понял? Не без хвоста, типа, в смысле, хвост. Хвост свой пусть останется. То есть надо составить предложение? Сосать не надо. Составить предложение. Да, составить, да. Мечтай. Комната. Так, подожди, стой! Ебать, тут, блядь. Ебать, что это было, Какого? блядь? Сосать! Как так-то, блядь? Блять, точку дали. В смысле потеря, пацаны? Короче, полковник, сын бляди и... Отмечайте Серегу везде, нахуй! Ты сейчас, сука, блядь! Виу! Виу!
Виу-виу-виу-виу. Виу-виу-виу. Нахуй мне ебаный вдуть, если он пиздит про наш. В России жить пиздата, в России жить пиздата. Нам нахуй импорт прошел, газы так-то на богато. В России жить пиздата. А, с этой, Авандой. Как ее звали девушку? А, Звезда Луна. Звезда Луна. Бля, Киев, бля, ебать, он там что делает. Слышишь? Съемки пиздит там что делает. Сука. Блядь. Чего мне в лицо? Вот банан, съешьте банан. Это, знаете, я вот так хейтерам буду в лицо вот так вот тут с бананом. В две щеки сразу, знаете, хейтерам. Ну все, давай. Давай, давай, буду рад тебя видеть еще раз. Такая вот терапия. Будет еще больнее, но ты держись. От того порой грустно, что в жизни бывает много несправедливых вещей. Упали на ноги вытянул. Как бы странно мы любим лето еще сильнее. Ты будешь вырываться и бежать к ней. Я тебя крепко свяжу. Ты столько лет доверял ей напрасно. Теперь, братишка, доверься горшу. Сколько с тобой изведаем стран. Я знаю, что ты хочешь меня, малышечка. Такого, как я, тяжело найти и очень легко потерять. Так что держись за меня, а я буду тебя пиздить. Не будет. Сим, покажи лапку. Пипи-пупу. Алло? Thank you.